Хельга Мергольца, Влада младшим братьям. Его вели в германский штаб, не офицер причем. Где старший брат? Твой старший брат, ты знаешь? Отвечай. А он любил речи в лет, свистать и петь любил. И знал, что пленники молчат, так брат его еще. От вас горел родимый дом, в лесу с отрядом брат. Живи, сказал, а мы пойдем. Мы все вернем назад. Живи, щегленок, не скучай. Пробьет победный срок. По этой тропочке таскай с картошкой котелок. В свинцовых пальцах палача безжалостно ножи. Его терзают и кричат. Где старший брат? Скажи. Молчать не тил, но говорить нельзя. И что сказать? И гнев бессмертный озарил мальчишечьи глаза. Да, я скажу, где старший брат. Он тут, и там, и здесь, везде, где вас врагов громят. Мой старший брат везде. Да, у него огромный рост, рука его сильна. Он достает рукой до звезд и до морского дна. Он водит в небе самолет на крыльях по звезде. Из корабельных пушек бьет, и вражий танк гранат рвет. Мой старший брат везде, везде. Его глаза горят во мгле всевидящим огнем. Когда идет он по земле, земля дрожит кругом. Мой старший брат меня любил, он все возьмет назад. И штык фашист у него вонзил, и умер младший брат. И старший брат о том узнал. О, горе, тишина! Прощай, щегленок, он сказал, ты постоял за нас. Но стисни зубы, брат Андрей, молчи, как он молчал. И вражьей крови не жалей, огня и стали не жалей, а мчения палача. За брата младшего в упор, рази врага сейчас, за младших братьев и сестер, не выдававших нас.